В двери новогодних и рождественских праздников действительно есть факты реализации пиротехнической продукции с нарушением действующего законодательства. Как правило, такие нарушения допускаются гражданами, которые реализуют пиротехнику на улицах, площадях, в парках, скверах, то есть места, где появляются наши граждане. Как правило, реализация пиротехнической продукции в магазинах идет согласно действующему законодательству к лицам, которые реализуют перетехнические изделия в неустановленных местах с нарушением действующего законодательства, предусмотрена административная ответственность согласно статье 195 со значком 6 Кодекса Украины об админправонарушениях. правонарушениях. Предусмотрена ответственность в виде штрафа с конфискацией данных перетехнических изделий. Рейдовые проверки проводятся каждый день. Привлечено около 30 человек админ ответственности. Во всех районах города Одессы проводились такие рейдовые проверки, везде выявлялись такие правонарушения, и лица привлекались к ответственности. Материалы направляются в дальнейшем в суд для принятия решения согласно действующему законодательству. Граждане, которые реализуют перетехнические изделия, как правило, меняют место. Поэтому сегодня мы выявляем в одном месте, на следующий день они уже находятся в других местах. Но тем не менее мы всех их привлекаем к ответственности. Самый главный совет – это один. Приобретайте пиротехнические изделия в специальных магазинах, где продавец имеет специальные навыки. Во-первых, он объясняет, как правильно пользоваться пиротехникой. Она сертифицированная, поэтому это исключит возможность причинения вреда от использования пиротехники. И в итоге вы получите сертифицированный товар. Основная проблема с применением пиротехнических изделий – это использование ее правильно. Поэтому при приобретении пиротехники нужно правильно усвоить правила ее применения и применять, естественно, пиротехнические изделия в соответствии с теми правилами, которые на данный момент существуют. И не нельзя использовать пиротехнические средства, находясь в пьяном виде. Нельзя использовать пиротехнические средства детям, лицам, не достигшим 18-летнего возраста. Ну, это основные. Я хотел бы порекомендовать нашим гражданам и покупать перетехнические изделия только в магазинах, потому что техника, перетехнические изделия, которые куплены в магазинах, они хранятся в соответствующих условиях, она не просроченная, не отсыревшая, сертифицированная. Поэтому используя ее правильно, вы не причините вред как не себе, так и не окружающим. Так

Субтитры сделал DimaTorzok Редактор субтитров